Ксюш, какой самый странный запрос был от клиента за все время? Давайте сначала впустим небольшую перчинку. Это было очень давно, во времена, когда вот популярен был фильм «50 оттенков серого». И у нас был однажды запрос сделать на вот такую красную интересную комнату с интересными БДСМ-качелями и все такое. Конечно же, это было полное неразглашение, но такая вот забавная история была. Я думаю, именно это можно назвать странным запросом. Было ли такое, что клиент утвердил проект, а потом передумал и попросил все переделать?